Привет, дорогие друзья! Во-первых, распространите это видео, потому что вы единственная сила, которая позволяет распространять такие видео. Не думайте, что мы что-то изменим. Нет. Сейчас вот такая вот мировая ситуация. И изменить, сдвинуть эту ложь и мерзость мы не сможем. Не в наших силах. Но мы сможем донести правду хотя бы до тех, кто хочет ее узнать. В британском издании The Sun появился материал об Олене Білозерській. «Буду убивать и дальше. Украинская снайперша» в газете The Sun. Мы переходим на газету британскую The Sun. Ранее она считалась, в принципе, уважаемым изданием. И читаем. Это Google переводчик. Момент: героическая украинская женщина-снайпер, застрелившая российских сепаратистов. Она клянется убивать снова, если Путин вторгнется. Причем это тут написано, главный иностранный корреспондент их пишет, то есть не кто-то там. И вот она убивает 2 российских солдат. Мы сразу же перетормозимся и понимаем, что Сан обманывает. То есть дальше уже по тексту идут пророссийские сепаратисты, но это не одно и то же. Впрочем, The Sun, какая разница? Роковая женщина, назвать Білозерську роковой, впрочем, для британцев, да, роковая женщина. Так, далее мы видим уже, что она в прибор ночного видения выслеживает российских сепаратистов, то есть все-таки это местные жители. Это никакие не российские солдаты, это натуральные местные жители. Далее The Sun публикует видео того, как Білозерська хладнокровно убивает как минимум 2 человек, скорее всего 3. Она убивает одного, второй пытается помочь раненому товарищу, она убивает его. 3 пытается тоже им помочь, она убивает 3. Они это публикуют, они это смакуют. Затем она наводит прицел на товарища, спешащего ему на помощь, и ранит его еще несколькими выстрелами, прежде чем попасть в 3 солдата, чье безжизненное тело рухнуло обратно в траншею. Не солдата, а местного жителя. Но The Sun им все равно, какая им разница, местный житель или нет. Причем я не видел, чтобы те люди, которые там названы сепаратистами, солдатами и так далее, чтобы они имели в руках оружие. Может быть, не разглядел. Далее, дописывается здесь Донбасс, захваченный пророссийскими сепаратистами, которые, по всей видимости, пришли откуда-то и захватили Донбасс, на котором, скорее всего, жила Білозерська. Ты берешься за оружие против моей страны, все, ты мишень. То есть жители страны взялись за оружие против страны. Елена из Киева завоевала статус знаменитости в Украине после того, как написала книгу-бестселлер под названием «Дневник солдата-нелегала». Книга-бестселлер, определение бестселлер предполагает определенные качества материала. Но мы сразу же перепроверяем, не солгали ли нам Сан. Британская пресса врать не может, правда? Вот, офіцер ЗСУ презентувала власну книгу «Щоденник нелегального солдата». Тираж 1000 экземпляров. То есть мы понимаем, что The Sun таки нам соврали по поводу бестселлера. Как это? Британская пресса тоже врет? Вся пресса сейчас врет. Вся пресса занимается вот таким. Далее мы смотрим аннотацию этой книги и выясняем, что, оказывается, Олена Білозерська заняла 1 место в всемирном конкурсе блогов The Bobs Deutsche Welle за 2013 год среди блогов на украинском языке по версии пользователей. Далее мы просто запомним сейчас это высказывание, потому что мы к нему сейчас еще и вернемся. Далее, вот здесь вот фотографии Білозерської, видите, в платье и так далее. Теперь мы смотрим, кто такая Білозерська. За Білозерську много раз вписывались международные организации во времена, когда она считалась борцом с Януковичем. Вот, к примеру, BBC. Білозерська ожидает на возвращение изъятой техники. А украинские спецслужбы видели в ней пропагандистку праворадикальных идей. Праворадикальных и экстремистских идей. Но, смотрите, в Deutsche Welle проводит конкурс. И представителем жюри от Украины является Мустафа Наем. И вот они всерьез выдвигают блог Олены Білозерської на соискание премии. Я вам покажу, кто еще там был в этом конкурсе. И вот Олена Білозерська выигрывает. А вот, собственно, блог, который выиграл в конкурсе Deutsche Welle как лучший блог на украинском языке. Знаю, как нужно. Вот здесь Гитлер, к примеру. А здесь она пишет: считаю, скажу сейчас крамольную вещь, памятники Гитлеру еще будут стоять,
Конечно же, не в Киеве, но где-то в Берлине. Далее, прекрасная статья, которая называется «В гостях у содомитов». Здесь она описывает, как они пришли на презентацию какой-то книги геев и избили их. Вот, она описывает очень веселым слогом, как они избивали содомитов. Далее, следующая статья называется «Они пошли доказывать, что здесь хозяин украинец». То есть протест против выделения лучших общежитий не украинским студентам. Я должен заметить, что Белозерская тогда еще, когда было далеко до войны, она уже хотела воевать. Она себя представляла исключительно вот такой. Рагулина представляла себя только вот такой вот. Она не могла найти себя в жизни иначе. Но следующий блог Олены Белозерской, который однозначно понравился всем международным организациям, газете The Sun сегодня и Deutsche Welle, которые в свое время вручили ей престижную премию, награду, это вот этот вот. Каждому свое. К вопросу про интернационализм. Здесь темнокожий чистит ей обувь. Посыл достаточно однозначен, но она его еще и подчеркивает. И если без балды мое отношение к неграм, тут все просто. Те, которые не живут в Украине, отношусь нейтрально. Никак. Те, которые живут в Украине, на самом деле являются для нее угрозой. Но на данном историческом отрезке все-таки еще не сильно большой угрозой. Позже она в комментариях обсуждает, как лучше неграм, я цитирую, чистить ей обувь. Ну, вот здесь она пишет, языком пусть враги чистят, а это просто негр. Ну, то есть он может чистить и так. Далее, это то, за что награждена Deutsche Welle немцами. Это то, почему журналисты без границ и так далее вписывали всегда за Белозерскую, которую называли журналисткой. Вот здесь вот она описывает какой-то праворадикальный сейшн, социал-националистический съезд. Ну, то есть они стесняются называть национал-социалистический съезд. Но, тем не менее, по картинкам все понятно. Плюс там комментарий от нее от самой. Дисциплина юбер алес. То есть они все себя представляют арийцами. Ну, понятно. Вот это ее материал. Лидер партии «Новая сила» Юрий Збитнев держался и говорил как фюрер. Если бы это все описания ею протестов под посольством Израиля, все ее отрицания Холокоста и так далее, вот если бы все это нельзя было проверить, вот прямо сейчас, в это невозможно было бы поверить. Потому что Deutsche Welle всерьез присуждает приз. А сейчас газета The Sun, британская, пиарит этого человека, пиарит эту убийцу. Должен заметить, что сейчас эта убийца также публикует правильные материалы. Я думаю, что ее YouTube-канал тоже может быть награжден. К примеру, в номинации «Лучшие зигующие украинские бойцы». Потому что вот здесь вот выступление группы, у нее тексты тоже великолепные. Показано в Чигирине, и украинские воины с удовольствием зигуют. Я когда смотрю на это беснующееся стадо, я думаю, что вот эти вот делали на Донбассе. Вот я просто себе представляю, что они там делали. Но вернемся опять к блогу, который был награжден Deutsche Welle. Холокоста не было. Холокоста не было. Здесь она обсуждает, что вообще-то я сама считаю, что цифры Холокоста очень сильно увеличены. Ну, завышены. 45 тысяч голосов уже получили финалисты конкурса блогов The Bobs. На втором месте был Дмитрий Резниченко. Это не шутка сейчас. Вот эти вот фотографии, это не фотошоп, это тоже легко перепроверяется. Это, собственно, сам Дмитрий Резниченко, а это его жена и зигующая дочь. Вот это вот выдержка из статьи на Deutsche Welle. В своем блоге Белозерская неоднократно высказывается за многообразие мнений и свободу выражения мнений, верховенство права и демократию, призывает к независимой Украине и сближению стран с Европой. Она затрагивает широкий спектр социальных вопросов и вопросов гражданского общества. В трансформирующемся украинском обществе, для которого характерен кризис национальной идентичности, она также выносит на обсуждение спорные позиции. Скорее всего, за многообразие и выражение мнений верховенства права она высказалась вот здесь, к примеру, в статье «В гостях у содомитов». Надо просто четко знать приоритеты. Нация и государство. И если чьи-то интересы противоречат интересам нации и государства,
Ну, типа, плевать на эти интересы. То бишь, нация и государство превыше всего. А где Deutsche Welle увидели защиту каких-то там прав человека или что? Нигде, они просто выдумали это. А после этого появился Андрей Манчук, активист левых взглядов, который начал объяснять Deutsche Welle и начал вообще бить в колокола. Он объяснил Мустафе Наему, что на самом деле это радикальный неонацистский блок. Мустафа Наем спросил, где? И тогда пользователи соцсетей забросали комментариями Мустафу Наема с указанием четко на ксенофобские выражения и так далее. И тогда знаете, что сделал Мустафа Наем? Ничего. Он просто пропал. Он сделал вид, что он ничего не замечает. Тогда Манчук связался с депутатами Бундестага, и уже те смогли воздействовать на Deutsche Welle. Андрей Манчук на своей странице в Facebook ставит вопрос, почему организаторов конкурса The Bobs не уведомили, что предоставленный от Украины блог содержит посты под заголовком «Холокоста не было» или отрывки из художественного произведения об Адольфе Гитлере, который, по словам Белозерской, пишет она сама. Впоследствии, из-за угроз неонацистов, Андрей Манчук вынужден был покинуть Украину. Насколько я знаю, он получил статус беженца в Испании. Но об этом вряд ли напишет мировая пресса. Это же не так интересно. В итоге Deutsche Welle забирает у Белозерской награду за лучший украиноязычный блог. И они объясняют, что после тщательного рассмотрения приняло решение снять кандидатуру Белозерской. В этом году на конкурс The Bobs Белозерская и ее блог стали победителями в голосовании пользователей за лучший украинский. После оглашения результатов голосования немецкая волна была проинформирована о том, что в блоге Белозерской есть высказывания прошлых лет. Ну, конечно, это высказывание прошлых лет. И здесь именно в этом своем пояснении, что они убирают ее из номинантов, высказывание прошлых лет, за которое она не то что не извинилась, так ей плевать вообще. Она сейчас это продолжает делать. Так вот, они в этом же объяснении поставили вот эту вот чушь о том, что она защищает права человека. Но все-таки они были вынуждены отменить эту премию. И вот сейчас британская The Sun пиарит убийцу, неонацистку, которая неизвестно кого там убивает. Вернее, известно. Потому что вот таких видео, которые я сейчас вам покажу, немерено. Я не всегда их публикую. Вы помните парня, которому просто вывернуло все внутренности. Потому что снайпер просто так в него выстрелил. Парень не имеет отношения ни к сепаратистам, никому. Я не знаю, кого убила Белозерская. И журналисты The Sun не знают. Потому что они пропагандисты. Потому что они лжецы. И потому что они, и остальные пиарят сейчас убийц. Сумасшедших убийц. Этот мужчина хотел похоронить своего сына. Гроб стоял в доме. Его подстрелили, он вышел снег чистить. Таких случаев герои. А в этой медсестре сколько это самое будет лечение, ё-моё, обойдется. Все будет нормально, мы тебе поможем. Похороны, что там? Похороны. Все прошло нормально. Похоронили. Очень много людей было, очень много. Но я Сергею сказал, чтобы сюда не приезжали. Лучше же подальше туда, потому что надеяться на этих, что они не будут стрелять. Боялась машина заезжать, катафалк. Что случилось, Леня? Расскажи, как все получилось? Я пошел ночью, пришлось очищать во дворе, по дорожке очистить, чтобы было нормально ходить. И там, я был еще в хате, это было начало 7-го, наверное, где-то хлопок был. Потом вышел, думаю, буду чистить. И Андрей помогал, сосед. Начали чистить, потом слышу хлопок и боль это самое в ноге. И получается, между двумя домами, та Сашка и мой. Я видела кровь, там много крови на снимку. И все, что я знаю. А потом? Ты в сознании был до операции? Я до Сашка сама перелез, пополз на лавочку, выбежали все тут, шатыря. Нормально все было, спасибо, и перевязали сзади рутом. Случилось. У нас похороны сын. Отец должен похоронить сына. Вышел на улицу, выпал снег, чистить дорогу и проход в дом. И начались выстрелы.
Первый выстрел по инвалиду 3-й группы, он без ноги упал. Вот. А этого отца ранило выше ноги. Выше колена. Выше колена. Вот. Слава богу, пуля вышла на вылет. Но он в тяжелом состоянии. Вот. Конечно, осталась у него мать, 90-летняя старушка, очень тоже тяжелая. Вот. Но мы соседи стараемся не бросить, помочь и ему, и ей. Любаша, что он делал на улице, расскажи. Почистил снег, чтобы люди могли подойти к дому, проститься с сыном. И вот получил подарок. Он даже не смог проститься с сыном. Это такое горе. Это горе такое, что... Люб, а вот у вас, это ж, по-моему, человек 5-й пострадал уже, снайпера играются, правильно? Да, играются, стреляют постоянно. Вот. Это было вечером, а теперь уже утром идет обстрел. Вот за неделю у нас 3 человека. 3 человека были выстрелы на поражение. Как жить дальше, мы не знаем. Что ожидать, мы тоже нам живем в неизвестности. Просим помочь вас. Оберегайте нас, оберегайте нас и наших родителей, и детей. Большая просьба к вам. Но Зеленский говорит, что Украина не стреляет. Ну, конечно, не стреляет. А кто же его это подбил? Это надо такое. У вас от дома, где он получил ранение, и до украинских позиций сколько метров? 200 метров. 200 метров. Просто 200 метров. Теперь народ вообще зашуганный. Он даже боится выходить из дома. Чего ждать, мы не знаем. Вот этого в британской прессе никогда не покажут. Поэтому я вам и говорю. Распространяйте этот блог. Мы живем в мире лжи, пропаганды и мерзости. И только мы можем доносить правду до тех, кто еще хочет ее слышать. Пока.